Главный тренер баскетбольного клуба «Запорожье ЗОГ Дмитрий Щеглинский, форвард Денис Носков. Денис, пожалуйста, ваш краткий комментарий матча. Я не могу сказать, что мы играли плохо. Моментами мы очень даже неплохо играли. Шли на подбор организованно, но провалили вторую четверть. И не, не вынуждены вот такие глупые потери. Если, думаю, мы довели до ума некоторые атаки, быстрый прорыв не получился бы у Днепра. Игра могла бы сложиться по-другому, мне кажется. Все. Вопрос? Спасибо, Дмитрий, пожалуйста. Я абсолютно согласен с Денисом по поводу второй четверти. Она была очень отвратительной, я бы сказал, плохой. И дело в том, что даже мы имели свои атаки. Мы чисто не забили в отрыве две атаки. Не забили несколько эпизодов, когда должны были, по идее, забивать. И команда дрогнула, начались невынужденные потери. И вот по статистике даже количество потерь, 20 общекомандных потерь, это очень много. Я думаю, что прежде вот там был переломный момент. Потом в какой-то степени команда, может быть, не про самоуспокоилась, но мы просто изменили свое отношение к игре. У нас в третьей, четвертой четверти мы потихоньку стали добавлять в агрессии, в защите. В нападении начало получаться движение мяча. Очень большое внимание команда Днепропетровска уделяла Канате, и за счет этого они подстраховывали, освобождая таким образом периметр. Мы нашли свободных игроков на периметре, забили свои мячи, и в общем в какой-то степени игра выровнялась. Но еще раз повторюсь, вот та провальная вторая четверть, она сыграла для нас очень роковую роль. Ну дальше начало только третьего круга был перерыв. Я думаю, может быть, это сказывается нехватка определенной игровой практики за этот период времени. Будем подтягивать этот момент и двигаться дальше. Вопрос? Спасибо. Спасибо. Главный тренер баскетбольного клуба Днепр Денис Журавлев. Защитник Павел Ревзин. Павел, пожалуйста, ваш краткий комментарий матча. Ну, всех поздравляю с началом календарного, скажем, года в, нашем, в нашей лиге. Победа есть, это хорошо. Единственный момент, что позволили себе некое расслабление, и осадок небольшой остался. А так мы провели огромную работу в этом небольшом перерыве. И поэтому, я думаю, вторая, там, третья, четверть показала, что мы можем играть и играли в хорошем баскетбол. Вопрос? Спасибо. Не спал, пожалуйста. Наверное, все-таки сказался небольшой перерыв в чемпионате, потому что игроки потеряли немножко свои инстинкты, которые были наработаны. Там, где надо было бежать, прыгали на перехват, там, где надо было перехватывать, делали что-то свое. И в нападении мы немножко потеряли в начале игры движение мяча. К счастью, удалось это исправить. Во второй половине. Но, конечно, защита оставляет желать лучшего. Там, где не нужны были страховки, ребята шли помогать кому-то. То есть полная неразбериха. И, и как бы не очень организованная игра защите Очень-очень меня расстроило. И, и я думаю, что будем еще над этим работать. К сожалению, это плохо получается, но ничего, будем стараться. Когда разница в счете сократилась до пяти очков, появилась. Какая-то легкая неуверенность в том, что матч не будет выигран? Неуверенности у меня не появлялось. Мы, в принципе, так контролировали игру. Единственное, что мы позволяли игрокам Запорожья атаковать свободно. За что они нас и наказывали. Опять же, говорю, что такие моменты... Сейчас ребят спросить, что надо было делать, они 100% расскажут правильное правильные решение. Но почему они не делали это в игре, это тяжело объяснить. Я думаю, что добились бы все равно каких-то больш, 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 большими усилиями, добились победы. Это хорошо. Единственное, что, конечно, должно было быть нам немножко полегче. Особенно в концовке. Спасибо.